Миротворец, солдат, по старинной дороге, сквозь заброшенный сад, пробивался в селение, чтоб спасти детвору. Умер плод неотведов, что созрел поутру. Умер стойко, не дрогнул, не сложил автомат, только руки раскинул миротворец солдат, будто обнял ту землю, что весь срок защищал, честно, зорко, не дремля, мир покой охранял. Перед смертью явился, как во сне отчий дом, профиль девушки милой над солдатским письмом. Промелькнули, как птицы, игры волчьих в степях и деньки трудовые Жарметалла в печах. Ты лежишь под свинвалом, миротворец, солдат, на разбитой дороге, где царил сущий ад. Ты лежишь и не знаешь, что прорвался конвой, что детишек, товарищ, заслонил ты с собой. Детям священной земли. Слава!